гимн 11-го международного фестиваля «Улыбки моря» исполняет Александр Кабаков и дуэт «Аннабель». Зеленая тропинка придорожная качает головой, смеется над тобой, поймает ее глаз тебя маня. Качая головой, смеется над тобой, дразнят тебя, как тебя маня. Ты видишь небо синее, многому научишься, мечте шагать смелей, вперед, вперед за ней, за горизонтом ждет мечта твоя. Мечте шагать смелей, вперед, вперед за ней, за горизонтом ждет мечта твоя. Заместитель кмета города Балчик и Наталья Никитенко, организатор фестиваля «Усмивки Тенаваретта». Благодаря на всички участници, които взеха участие в този годишния фестивал. Надявам се дълго да пазите топлите спомени от Балчик в сърцата си. Обявявам фестивала закрит и до нови срещи! Дорогие друзья, мы всех поздравляем за окончанием фестиваля.
Я хочу поблагодарить всех, кто участвовал в этом фестивале. Конечно же, это прежде всего родители, которые привезли сюда столько детей, которые сегодня не смогли бы поместиться все на сцене. Это, конечно же, руководители. Большой им поклон за то, что они делают такую работу. Это наши уважаемые члены жюри, которые, оставив свои дела, приехали сюда, чтобы посмотреть на вас и сказать вам свое слово. Это организаторы с украинской стороны, наши сотрудники, которые сделали большую работу. И, конечно же, огромное спасибо городу Балчику и к Медству, правильно я говорю, общине Балчика, за то, что они уже в 11-й год нас принимают в этом прекрасном городе. Я думаю, всем понравился этот город. Хочу пожелать жителям города Балчика здоровья, счастья и всегда нас так рады и радушно встречать. Спасибо вам всем большое! 11-й международный детский фестиваль «Усмивки Тономаретто» объявляем закрытым! И да здравствует 12-й фестиваль «Улыбки моря»! Спасибо вам, дорогие друзья! Давай!